Лишь две вещи всегда будут поражать воображение человечества. Звездное небо над головой и внутренний мир внутри нас. Иммануил Кант. 5 морских переходов, 3 портовые гонки, 32 экипажа из разных городов России и Ленинградской области. Такой предстала регата «Балтийский ветер-2023» перед организаторами и участниками. В этом году регата была посвящена 50-летию легендарной гонки Whitbread Round the World Race. Представители Санкт-Петербурга, Москвы, Самары, Ярославля, Приморска и Выборга представили свои экипажи на дистанциях гонок. Участники регаты — это опытные яхтсмены, мечтающие об азартных гонках, и туристы, готовые насладиться великолепной природой восточной части Финского залива. Маршрут регаты прошел через города Орниенбаум, Сосновый Бор, Высоцк, Приморск и базу отдыха Уэст. В ходе регаты были запланированы короткие портовые гонки и морские этапы. В прицеле известных туроператоров Балтика главная акватория, за которую, возможно, начнутся настоящие баталии среди самых известных туроператоров. Мероприятие проводится в рамках развития прибрежных территорий восточной части Финского залива, Всероссийской Федерации парусного спорта и Федерального агентства по развитию туризма, задачами которого является развитие яхтинга, яхтенных событий и инфраструктуры для комфортного и безопасного путешествия на яхтах в восточной части Финского залива. Организаторы провели колоссальную работу по получению разнообразных разрешений и организации программ для участников. Яхтсмены и туристы в ходе регаты посетили исторические места Санкт-Петербурга и Ленинградской области. Всех участников приветствовали представители местных администраций и владельцы стоянок. Помимо гоночных мероприятий, участников ждала специальная культурная программа в местах базирования флота. Приехал, собственно, за длинными гонками. В Москве такой акватории нет прекрасной, как здесь. Ну и, соответственно, продолжаю гоняться. Короткие гонки более динамичны и требовательны к команде. Поэтому у яхтсменов всегда есть претензии к себе и приобретенным навыкам. Яхтинг — интеллектуальный вид спорта. И каждый яхтсмен стремится развивать свои навыки и знания, чтобы не застаиваться на месте. В регионах гонки проводятся не так часто. Поэтому жаждущие новых впечатлений яхтсмены предпочитают выступать в составе экипажей преимущественно северной столицы. Что касается москвичей, то из спокойной Клязьмы они стремятся в бушующее море. А он, мятежный, просит бури. Первая гонка Санкт-Петербург-Кронштадт на призы Кронштадтского морского собрания была сложной. Это были короткие мили, и от стратегии, выбранной шкипером яхты, зависел результат. Но ветер оказался непредсказуемым, не поддающимся никакой логике. Яхта «Мальва» слегка замешкалась на старте и выбрала направление движения к финишу ближе к береговой линии. На этот раз капризный ветер оставил паруса основного флота и все порывы подарил «Мальве». К финишу она пришла первой. В уютной гавани Орниенбаумского яхт-клуба участников ждало награждение и дружеская вечеринка с концертом и караоке. Команда у нас довольно-таки молодая, в основном люди ходят не так давно. В этот раз могло пойти 12 человек у нас вышло на старт. Просто почему мы выиграли? Просто была хорошая погода, как говорится, и мы посмотрели прогноз вперед. Я не знаю, почему люди пошли под южный берег именно. Нам повезло просто. Конечно, лодка, конечно, не гоночная, она 38-го года, поэтому нам бы было тяжело выиграть.
Переход Орнинбаум-Сосновый Бор был самым спокойным во всей регате. Дул легкий попутный ветер, и участники могли насладиться прелестями Балтики, которая, казалось, неохотно была разбужена разноцветными парусами. Во время гонки требуется максимальная концентрация мыслей и физической силы. Мозг думает, глаза смотрят, руки делают. Знание работы бегучего такелажа и четкое понимание хитросплетения всех систем парусной проводки — главные условия работы на яхте. А еще готовность к неожиданностям. Мне здесь нравится больше всего борьба со стихией. Да? То есть это преодоление вот этих сложностей, да, когда сильный ветер, сильная волна, и когда можно над собой, да, превзойти свой страх там и какие-то сложности и преодолеть, и, соответственно, выйти победителем в идеале. Капитан должен просто рулить и говорить, куда он идет, на курсе или будет делать поворот. Дальше команда должна без слов все остальное исполнить сама. Это в идеале. На яхте непременно каждую минуту нужно доказывать, что ты не балласт. Прямо, едь, нормально. Главное — полная совместимость экипажа. От матросов требуется только одно — четко выполнять команды. Надо иметь чувство локтя. Я думаю, что надо соблюдать и уметь заставлять себя соблюдать правила. Ну и в целом надо быть компанейским человеком. Короткие гонки, они всегда заставляют тебя держаться во внимании. И в целом они достаточно более красивые, я бы, наверное, мог сказать так. Они доставляют больше удовольствия. Неуверенным и робким на яхте делать нечего. Но если у человека есть другие преимущества, капитан может оставить матроса на камбусе или вручить в руки фотоаппарат для освещения гонки. Незабываемые впечатления или технический отчет о регате тоже важны. В гонке борьба идет каждую секунду. Иногда команде, кроме того, кто работает на шкотах и руле, можно слегка расслабиться на попутных курсах. Но на переходе Сосновый Бор-Высоцк этого не произошло. Покинув уютную новую гавань в Сосновом Бору, 22 яхты взяли старт третьего этапа регаты по маршруту Сосновый Бор, остров Нерва, скала Хали, маяк Выборгский, финиш на Трансудском рейде. 8 часов попутного ветра при крутой волне не давали расслабиться участникам регаты. Парус попутных курсов. Спинакер то и дело бросал яхты в брочем, грозя улететь в небо или положить яхту на критический крен. В основном я заведовал гротом, бакштоками, ну и всем, почему меня старпом попросит. Вернее, даже не попросит, а скажет. На яхте дядя Федор был самый малочисленный экипаж. Капитан и 2 матроса, юноша и девушка. Все они друзья яхтсмены из Ярославля. Парусная лодка находится в Петербурге, а экипаж приезжает на самые значимые гонки. В свое время капитану удалось запустить прибыльный бизнес по экологической переработке мусора, и он мог себе позволить реализовать давнюю мечту – купить яхту. В экипаж пригласил лучших друзей. На попутном курсе матрос не выпускал шкоты из рук. В гонках при сильном ветре важно, чтобы матрос, работающий со спинакером, располагался с наветра, чтобы лучше видеть парус. Накал страстей на дистанции был максимальным.
Несмотря на то, что курс был одинаковым и ветер дул всем в корму, варианты столкновений имели место быть. Упрямая фея никак не хотела уступать выбранный гаусс дяде Федору, несмотря на риск повредить борта. Такие ситуации – редкость на попутных курсах, особенно если яхты находятся в разных классах. Но азарт соперничества побеждал простую логику. Яхта «Дядя Федор» была построена на польской верфи «Нордман». Длина 8,5 метров, водоизмещение 3 тонны. От опрокидывания лодку спасает надежный киль. Белокурую красотку друзья увидели на парусной выставке в польском городе Венгожево, куда приехали на гонки. Это была любовь с первого взгляда, и дядя Федор отправился в Санкт-Петербург. Друзья решили оставить лодку там, ведь самые интересные гонки проходили в парусной столице России. На этих соревнованиях экипаж выступал в классе ОРС-2 и показал неплохие результаты. Такого расклада по времени и направлению ветра яхтсмены не наблюдали давно. Яхте «Мир» тоже досталось, как говорят, по первое число. Шкотовой Лера Дементьева повелевала спинакером, который никак не хотел помогать удерживать правильный курс. На гонку пошел опытный экипаж, 3 рулевых и матросы со стажем. Вот мы сейчас финишируем. Гонка оказалась для нас удачной. Благодаря нашей, тактике, безусловно, потому что мы выиграли чисто на тактике. Вовремя поставили спинакер, вовремя всех обошли. Вот результат. В морских гонках в сильный ветер главная сложность – преодоление волны. Сильный ветер способен разогнать в открытом море достаточно высокую волну, которая доставляет рулевым немало хлопот на всех курсах, стремясь сбить яхту с курса, останавливая ее при встречном направлении и стремясь смыть с палубы незакрепленные предметы или зазевавшегося яхтсмена. Вести яхту в бурную погоду – настоящее искусство. И тот экипаж, где рулевой умеет это делать, может претендовать на успех. Во время этапа из соснового бора это было очень важно. Здесь проявлялась воля и характер начинающих яхтсменов. Я как-то гуляла по берегу Финского залива, и у меня пришла мысль, а почему люди там, а я здесь? Что мешает мне? И я начала искать моменты, как попасть в парусный спорт. Да, все поменялось в моей жизни, это точно. Хорошее настроение придаст своевременный обед вместе с Кранидов. Компания Кранидов – российский производитель качественного готового питания, которое удобно брать в дорогу, в поход и экспедицию, на охоту и рыбалку, в поезд или автопутешествие. Отлично подойдет и для яхтинга. В ассортименте более 50 блюд из 5 видов мяса, вегетарианские и национальные блюда. Настоящий шторм, и тем более ураган, довольно сложно встретить, если такой встречи не искать. Многие кругосветчики по 20 лет ходят в море и ни разу не ощущали на своей шкуре погоду, которую можно было бы назвать действительно экстремальной. Но если очень хочется, то есть места на Земле, где встреча с Посейдоном во всей его красе гарантирована. Балтика. Это хорошая тренировка для экипажей, поэтому на Балтийский ветер так стремятся попасть представители городов России. 7 дней в море – это уже лучшая практика и обучение одновременно. Из всего экипажа 3 человека опытных. Это
Это вот наш капитан Андрей Брагин, это Василий Стефанов и его супруга Валерия Дементьева. Как говорят опытные моряки, рулевой или шкипер не должен давать команды. Его основная команда готовится к повороту и повороту. Все остальное моряки сами должны настраивать паруса, набивать или травить, или там регулировать, как управлять парусами моряки должны самостоятельно. У шкипера, шкипер не должен заниматься тем, что шкипер дистанцию держит, идет куда ему надо, вот, а все остальные должны помогать. В своем классе «Мир» финишировал первым, с большим отрывом от основного флота. Финиш был особо зрелищным. К судейскому судну приближались сразу 4 лодки 2-го дивизиона, но дядя Федор, увы, замыкал парусную эскаду фаворитов. Победителями в разных классах стали Астрид и Бэйби Ру в дивизионах класса ОРС. В клубе деревянных яхт Финского залива победителем стал Орион, в свободном классе Ихбоат. Я думаю, что со следующим участником у нас разрыв около 40 минут будет. В моей практике это первая такая регата. Переход Сосновый Бор Высоцк для меня был прям чем-то особенным. Я раньше в таких условиях еще не бывал. Высоцк стал местом объединения 2 флотов – туристического и спортивного. К регате присоединилась Выборгская флотилия, которая состояла в основном из яхт полутонного и четвертонного классов. Следующее место стоянки – загородный клуб «Вест». Маршрут прохождения весьма интересен. Извилистая акватория с видом на сосновые берега и скалы и узкий проход с мелями. Здесь нужны лоцманские знания и шкиперская стратегия. А еще четкое понимание, куда идет яхта. Выверенный курс на яхте «Славия» отслеживался по навигационным приборам под руководством опытного штурмана. Угол лавировки 90 градусов у нас. Это тоже искусство – ориентироваться в пространстве. В яхтинге важна каждая деталь. Не зря конструкции яхт так тщательно продумываются, а многие действия отрабатываются до автоматизма. Не закрыл вовремя люк во время крена, в каюты может попасть вода. Завязал неправильно беседочный узел, в самый неподходящий момент он может развязаться. Твой мозг быстро привыкает держать в голове множество важных мелочей. На воде, особенно в море, погода и обстоятельства меняются очень быстро. Ты в состоянии наметить курс, выбрать заранее стоянку с учетом метеоусловий, но только дойдя до заданной точки, сможешь принять правильное решение. И часто оно может сильно отличаться от твоих первоначальных планов. Лучшее, чему ты можешь научиться, принимать любые изменения и быстро адаптироваться к любой новой ситуации. Тактика и работа экипажа. Тактика прежде всего. Я очень хорошо себя чувствую вот в таких переходах. То есть мне просто по кайфу быть в море. Я считаю, что сменов воспитывает вот такие дальние походы. То есть вот дальние походы иногда с плохой погодой, потому что, в яхте тесно. Когда 5-6 человек живут тут неделями, вот это вот как раз-таки раскрывает качество, такие настоящие качества людей, вот эти переходы. Действия шкипера должны быть полны уверенности. Сомнения, колебания откладываются на потом. Неуверенность – это не про парусный спорт. Это важно и для того, чтобы командовать экипажем, и для того, чтобы другие капитаны могли правильно реагировать на твои маневры. Сочетание главных качеств в управлении яхтой помогли Славии достойно пройти этап. Экипаж работал под руководством отца и сына.
Первый создал яхту, второй продолжил традиции. Пересечение финишной линии и последовавшая за этим буря эмоций стали апогеем парусной гонки. Загородный клуб «Вест» встретил яхтсменов как старых друзей и подарил незабываемый уикенд в живописном уголке на берегу Финского залива. Если вы искали идеальное место для уединенного отдыха, то загородный клуб «Вест» — то, что вам нужно. Здесь состоялось награждение за гонку из соснового бора в честь 50-летия яхты «Русь», который был отмечен специальными призами. Гонка так и называлась «50 на 50». 50 лет легендарной гонки и 50 лет замечательной яхте. Из-за долгой гонки у яхтсменов разыгрался аппетит, и поэтому перекусить со вкусом всегда поможет компания «Магуро». Компания «Магуро» — тунец превосходного качества для настоящих гурманов, который наполнит ваши блюда гастрономической изюминкой, а жизнь — вкусом. С тунцом «Магуро» легко и быстро готовить дома оригинальные и очень вкусные блюда на каждый день. После финиша судьи не смогли сразу предоставить результаты, так как пришлось разбирать протесты в свободной группе яхт. Здесь же прошла традиционная пивная вечеринка от компании «Парадокс». С самого основания пивоваренная компания «Парадокс» варит авангардные сорта пенного напитка, которых нет на рынке. Свежая варка сочного пива из овощей и фруктов разгонит хандру, стабилизирует настроение и подарит заряд энергии. А для яхтсменов пенный напиток стал частью прекрасного вечера отдыха. Свежий утренний бриз и яркое солнце поведали яхтсменам, что гонка будет интересной, хоть и непродолжительной. Флоту предстояло вернуться обратно в Высоцк, где чествовали 75-летие этого самого небольшого города в России. Яхта-фрегат явно рассчитывала на победу. Капитан с утра был собран и малословен. Он явно рассчитывал на победу экипажа в своем классе. В любых гонках, а особенно маловетренных, важно правильно взять старт. За выгодное место борются особенно активно, особенно при слабых ветрах. Старт из Веста был как раз таким случаем. Преимущество по правилам имеет яхта, идущая на правом галсе, или та, которая идет круче к ветру. В парусном спорте яхты берут старт не с места, а с ходу. На выбор позиции и набор скорости дается 5 минут. За это время тактик и рулевой должны выбрать место, рассчитать время и скорость, учесть позиции соперников, которые также хотят стартовать с выгодной позиции, и главное, не нарушить правила. Фрегат оказался в выгодной позиции и с чистым ветром буквально рванул вперед. После стартового сигнала остальную группу яхт отсекла яхта «Леонидиана», неожиданно пройдя вдоль стартовой линии и потребовав права дороги. Местность отличалась красотами. Скальные берега, поросшие лесом, и сине-темная вода в заливах. Но наблюдать такую красоту было явно некогда. Парусные лодки продвигались к финишу. Им предстояло обогнуть поворотный знак при резкой смене курса и следовать в направлении финишного судна. Гонку обеспечивали 2 судейских судна. Одно на старте, одно на финише. Организаторы позаботились, чтобы регата проходила без ЧП и проволочек. Главное, в этой гонке снова была борьба на попутном курсе. Ее осложнил порывистый ветер, который то задувал, то затихал, давая преимущество разным группам яхт. По
парусный спорт — это серьезное испытание, и физически, и психологически, потому что яхта, в моем понимании, когда в море, это как космический корабль, когда внутри приходится существовать, там все же люди с разными характерами, с разными взглядами на жизнь, приходится внутри экипажа жить, дружить. И также сложные и суровые условия, потому что у нас достаточно суровые условия, то есть шторма, холодно, мокро, сыро. Все это преодолеваешь и становишься сильнее. Гонка в узкости даже при попутном ветре всегда интересна. Из-за рельефа местности ветер часто менял направление. Откуда придет поток, предугадать невозможно. Яхтсменам приходилось ориентироваться уже по факту. Яхты обеих стартовых групп быстро разделились на лидеров и остальных. В первой группе плотно шли Цетусы и Леонидиана. Их пытались достать Славия, Аксиома и дядя Федор. Но площадь парусности сыграла свою роль, и группа лидеров стала уходить вперед. Большая часть яхт пошла вдоль берега полуострова. Небольшая часть яхт пыталась пройти у острова. Ветер 8-10 узлов менял направление при приближении к берегу, куда и устремились яхты. Ветер зашел на Бейдвинд, экипажи убрали спинакеры, и началась небольшая лавировка до знака. После огибания вновь началась гонка под спинакерами. Разноцветные красивые паруса расцветили акваторию рейда. Участники подходили к финишу без больших отрывов друг от друга. Финишное судно ждало на Транзунском рейде, откуда участники шли на швартовку в Высоцк. В дивизионе ОРС-1 лучшими был «Фрегат», в ОРС-2 «Бэйби-Ру». В клубе деревянных яхт Финского залива снова был «Орион», в свободной группе «Ихбот» и у свободной группы «Фолькбот». Эта гонка проводилась на призы администрации муниципального образования Выборгский район. На следующий день была запланирована короткая гонка на Транзунском рейде в честь 75-летия города Высоцк. Короткие гонки — это всегда азарт. Адреналин бил в кровь, эмоции зашкаливали. Острая борьба развернулась со старта. Первая группа яхт-гонщиков начала выяснять отношения еще на стартовой линии. В рации постоянно появлялись сообщения о протестах. Вторая группа, небольшие яхты, стартовали более спокойно, но на третьем знаке уступила немного свое преимущество. Дистанция гонки для больших яхт — 2 треугольника маленьких, треугольник и петля. На второй лавировке у больших яхт все решил заход ветра. Ариэль и Славия смогли им воспользоваться и улучшили свои позиции. У второй группы лидерство принадлежало группе фолькботов, грамотно действовавших на всей дистанции. Соревнования проходят нормально, но немножко меняем дистанцию в зависимости от ветра, потому как ветер, штука непостоянная, и мы немножко корректируем дистанцию. А так все в штатном режиме, все нормально, да, все время борьба спортивная и довольно жесткая, пытаются и протесты подавать, и борются, очень интересно посмотреть на эту борьбу. Ну а насчет прогнозов говорить ничего не буду, потому что победит все равно сильнейший, потому что еще тут у нас есть такая вещь, как гандикап. Кто-то ходит первым, но не хватает ему отрыва, чтобы оказаться на первом месте, поэтому посмотрим. Это как раз интрига соревнований. Вот послезавтра у нас будут последние гонки, и мы все узнаем, все посчитаем, и будет хорошо. К удивлению и радости судей, на финише протесты заявлены не были. Победителями в дивизионе ОРС-1 стала яхта «Астрид». В дивизионе ОРС-2 яхта «Бэйби-Ру». Среди клуба деревянных яхт первыми был экипаж яхты «Орион». В свободном классе 1 – «Ихбот». Среди свободного класса 2 лучшими были яхтсмены с Офелии
у цетусов «Ариэль». Призы от администрации города вручил глава муниципального образования Высоцкое городское поселение Евгений Валерьевич Шестаков. В приветственных словах регате он поблагодарил участников и рассказал о планах развития города в части организации инфраструктуры для яхтинга. Третий год проходит регата «Балтийский ветер». Мы очень рады, что организаторы в какой-то момент приняли волевое решение для того, чтобы в водах Выборгского залива проводить такое чудесное и значимое мероприятие для Выборгского района, для всех муниципальных образований, которые у нас располагаются вдоль Выборгского залива. Это Приморское городское поселение, Высоцкое городское поселение, сам город Выборг, естественно. И, конечно же, мы очень рады, что нам удалось все-таки возобновить те события, те прошлые мероприятия, которые, скорее всего, проходили у нас здесь, в славном городе Высоцке. А это, конечно же, парусные регаты. Мы очень рады, что благодаря организаторам Балтийского ветра удалось нам в честь города Высоцка в юбилейную дату организовать регату. И сегодня эта регата прошла с успехом. После Высоцка оставался последний морской переход. Традиционная гонка на призы Санкт-Петербургского морского собрания. Санкт-Петербургское морское собрание – общественная организация представителей профессий, связанных с морем. Главной задачей – возрождение морских традиций российского флота, сплочение моряков на идеях патриотизма и беззаветного служения Отечеству и народу, а также обеспечение высокого статуса моряка и воспитание подрастающего поколения в духе морских традиций. Гонка проходила по маршруту Высоцк-Приморск, где состоялись финальные гонки и награждения. Финальными гонками регаты были две портовые гонки в Приморске на призы компании «Парадокс». Гонка из Высоцка потрепала нервы участникам переменчивым ветром. Прогноз был неутешителен слабым ветром, поэтому судьи сократили дистанцию для больших яхт и вместо огибания Березовых островов пустили их с малым флотом по Бьоркезундскому проливу. Старт дали при слабом ветре, который стих буквально через час, оставив большую часть яхт на огибании каменистого мыса. Как ни ухищрялись экипажи и тактики, ситуация становилась патовой. Даже вырвавшаяся вперед легкая спортивная Бэйби-Ру оставалась на горизонте флота, не двигаясь вперед. Я член экипажа яхты Бэйби-Ру. Гоняюсь на этой яхте уже 16 лет. То сегодня гонка была очень сложная, потому что чем меньше ветра, тем сложнее гонка обычно. Приходится уделять максимум внимания парусам, потому что когда сильный ветер, выставил парус и стабильный, и идешь, настроил его на оптимальные настройки паруса и прешь. Так длилось несколько долгих часов. И задача стала не только дойти до финиша, но и хотя бы уложиться в контрольное время. Но Посейдон сжалился над смелыми яхтсменами, и попутный слабый ветер подхватил яхты и потянул их к финишу. Большая часть флота смогла уложиться в контрольное время, что уже вызывало радость экипажей. Вечером флот отшвартовался в знакомой уютной гавани клуба «Кай-Виста», ставшего уже родным многим экипажам. Сил хватило только на швартовку и ужин. Все мероприятия были отложены на субботу. Не оставил морской бог яхтсменов и на следующий день. Штилевой прогноз сменился 10-узловым ветром, и яхты вышли на старт финального этапа, посвященного 50-летию легендарной гонки Whitbread Round the World Race. Поскольку своим появлением эта гонка обязана пивоварам,
то и здесь финал проводился на призы пивоварни «Парадокс». Представители компании приняли участие в гонках в составе экипажей яхт класса «Уэрси». Гонка была короткая, интересная, как, в общем, любая короткая гонка, она достаточно непредсказуема. Вот. Острым моментом, был традиционно старт, потому что в группе у нас находятся лодки от 8 метров и примерно до 16, это накладывает свой отпечаток. На самом деле тут очень большую роль играет, собственно, психологический фактор. Почему? Потому что в большинстве случаев все-таки у нас экипажи рулевые знают возможности своих лодок. Вот. И тут важно понимать, куда у тебя лодка может пойти, куда ты можешь отвернуть или не можешь, и вовремя сделать правильный выбор, потому что рулевые видят ситуации заранее. Поэтому, собственно, предупреждать экипаж соседней лодки они тоже начинают заранее, не доводя это все до столкновений, потому что они не нужны никому. Но при этом, как правило, все хотят себе получить хорошее место у знака или на старте, или чистый ветер. Какие-то преференции все хотят. Короткие гонки — это всегда азарт. И это все почувствовали прямо со старта первой гонки. Опасные ситуации вспыхивали по всей длине стартовой линии. Орион и Фея, Аксиома и Славия, Славия и Беркут. Фальстарты и опасные маневры. Но все было в пределах правил. И до столкновений не дошло. Переменчивый ветер пролива заставлял тактиков и рулевых быть в постоянном напряжении. В первой гонке флот смешался, и небольшие яхты успешно конкурировали с тяжеловесами. Во второй гонке экипажи уже приноровились к условиям, и она прошла спокойнее. Старт вновь вызывал эмоции, но в этот раз экипажи действовали аккуратнее, хотя и не обошлось без протестов. Нарушение правил и неверное огибание знаков испортило настроение ряду экипажей. Флот свободной группы 2 действовал более корректно, хотя эмоций там хватало. Бессменным лидером гонок была легкая яхта Baby Ru. Это сплоченный, проверенный временем экипаж, который в этих гонках был недосягаем. Много тренируемся, но на самом деле у нас просто волшебная яхта. Но мы все любители, все работают на обычных работах, и стараемся по мере возможности наличие свободного времени тренироваться. На буднях раза 2 тренируемся и стабильно минимум 1 выход на выходных, и участвуем в таких регатах. Стараемся не терять уровень, не терять сноровки. Мы первый раз на этой регате. Очень интересно, что есть офшорный формат гонок, потому что не хватает немножко на нашей килевой лодке длинных гонок. Но, тем не менее, хорошо, что есть и микс с короткими гонками. Получается поманеврировать, пораскладывать тактику и показать хорошую подготовку в технике. По окончании гонок состоялась церемония награждения и закрытия регаты. В первую очередь были награждены и отмечены памятными подарками участники детской регаты по адаптивному парусному спорту, проходящей в рамках регаты «Балтийский ветер». Далее последовала серия награждений всех победителей в каждом классе. Часть призов вручил специальный гость программы, участник знаменитой парусной гонки Whitbread Round the World Race Сергей Бородинов. Он был в составе экипажа на яхте «Фазиси». Это легендарный яхтсмен, многократный чемпион и победитель многих регат, настоящая легенда парусного спорта СССР и России. В качестве призов были вручены тематические стеллы, а также подарки от партнеров регаты компаний «Магура» и «Кранидов». В финале победителям был вручен переходящий кубок победителей регаты «Балтийский ветер», учрежденный зачинателем Санкт-Петербургской парусной недели Перфильевым Сергеем Васильевичем.
Регата закончилась. Слезы расставания, объятия и ожидание новых впечатлений. В новом сезоне ждет еще много регат, но только одна с созвучным названием «Балтийский ветер». Победителями регаты стали класс ОРС-1 и ОРС-2 «Астрид» и «Бэйби-Ру», клуб деревянных яхт Финского залива яхта «Орион», свободная группа 1 яхта «Аксиома», свободная группа 2 яхта «Офелия», в классе яхт «Цетус» яхта «Мир». Специальный приз за победу среди классических яхт по Санкт-Петербургской парусной неделе был вручен яхте «Орион». После награждения состоялся товарищеский ужин и концерт группы Oldies but Goldies. Окончание регаты яхтсмены смогли отметить шампанским «Лев Голицын» от компании «Игристые вина», крупнейшим и старейшим производителем шампанского в России. Организаторами регаты были ОНО – Центр по развитию парусного спорта и яхтинга, РОО – Федерация парусного спорта Ленинградской области, Санкт-Петербургское морское собрание, компания «Яхтенные сезоны», ООО «Ассоциация яхт класса ОРС Северо-Запад» и клуб «Гогланд Рейс Клаб». Спонсорами регаты выступили ПАО «Судостроительная фирма «Алмаз», старейшее судостроительное предприятие России, НКО «Союз поддержки владельцев малых судов», организация, занимающаяся созданием и развитием стоянок для маломерных судов в Санкт-Петербурге. Партнеры регаты: ЗАО «Игристые вина», одно из старейших и самое крупное предприятие из производящих шампанское в России, хранитель традиций и лучший партнер для любого праздника. Компания «Яхтенные сезоны», магазин морских подарков из Петербурга, тематические сувениры и яхтенный мерч для яхтсменов и всех влюбленных в море, и организация прогулок на яхтах. Компанией была подготовлена линия одежды для регаты «Балтийский ветер». Пивоварня «Парадокс» из Санкт-Петербурга с 2013 года меняет культуру пивоварения, делая уклон на авангардные сорта, которые полностью меняют представление людей о пиве. Окунаясь в мировые тренды, мы черпаем и вдохновляемся только самыми свежими и интересными идеями. Варить пиво — это искусство, в котором нужно постоянно двигаться и развиваться. И пивоварня идет в ногу со временем. Компания Pro Sail Club профессионально обучает яхтингу, имеет лицензию на преподавание и аттестацию будущих рулевых и капитанов. Преподаватели школы — опытные яхтсмены и гонщики. Пройти обучение можно как удаленно, так и очно в Санкт-Петербурге. А для того, чтобы пройти практику в море, не нужно выезжать за границу. Обучением управлению яхтой занимаются в Петербурге, Карелии, Сочи, Новороссийске, Севастополе. Компания «Кранидов» – российский производитель качественного готового питания, которое удобно брать в дорогу, в поход и экспедицию, на охоту и рыбалку, в поезд или автопутешествие. Отлично подойдет и для яхтинга. Порции фасуются в прочные и легкие реторт-пакеты, в которых готовые блюда и мясные консервы хранятся до 2 лет. В ассортименте более 50 блюд. Тушеное мясо и блюда из мяса говядины, свинины, курицы, индейки. Традиционные супы, вегетарианские блюда и блюда стран мира. Компания «Магура» – тунец превосходного качества для настоящих гурманов. Текст читал Дмитрий Лис. Фильм создан по заказу Надежды Магнитской телеканалом «Океан HD» в 2023 году.